Привет! Давайте-ка сегодня поговорим о цивилизации, которая, представьте себе, была построена не на суше, а на воде. Речь пойдет о Киевской Руси. Это, знаете ли, целая речная империя, и то, как она появилась, история просто невероятная. И вот главный вопрос. Как вообще такое возможно? Как обычная, казалось бы, сеть рек смогла стать колыбелью для целой империи? Вот с этого и начнем наше путешествие. Пойдем, так сказать, по течению, по тем самым древним водным путям, которые и создали эту цивилизацию. И вот что самое поразительное, если посмотреть на карту, привычных нам границ, их как бы и нет. Киевская Русь — это скорее живая артерия. Представьте себе нить Великой реки, а на нее, как жемчужины, нанизаны города-крепости. Вся ее сила была не в захваченных землях, а вот в этом постоянном движении, в этом потоке. Ну что ж, давайте разбираться по порядку. Начнем с первой части. Важно понимать, что Киевская Русь — это не просто государство в классическом смысле. Это был такой, знаете, бурлящий перекресток миров, место, где встречались север и юг. По сути, это цивилизация, рожденная торговлей. А в самом сердце всего этого одна великая река — Днепр. Да, всю историю Киевской Руси, по большому счету, можно назвать историей Днепра. Это была не просто вода, это была без преувеличения кровь этой цивилизации, главная артерия, которая питала все — и торговлю, и культуру, да и само существование государства. Хорошо, а как это все работало на практике? Что это был за путь такой? Ну, можно представить его как такой средневековый суперконнектор, настоящий двигатель богатства и обмена, который напрямую, без пересадок, соединял суровую Скандинавию и роскошную, блискательную Византию. Давайте прямо проследим этот маршрут шаг за шагом. Начиналось все на севере, в Балтийском море, там, где жили викинги. Торговцы, которых здесь прозвали варягами, садились в свои ладьи и шли через Новгород, потом Смоленск и в конце концов попадали в Киев. А Киев — это был главный хаб, центр всей сети. А дальше самое интересное. Вниз по Днепру, через знаменитые и очень опасные пороги, выход в Черное море и прямиком в сказочный Константинополь. И чем же они торговали? Что везли туда-сюда, по этой реке? Ну, это был такой очень взаимовыгодный обмен. С севера, из дремучих лесов, на юг шло то, чего там не было. Ценнейшие меха, чтобы грелась византийская знать, мед, воск. И да, нельзя об этом умалчивать, суровая реальность того времени — работорговля. А что же шло обратно, на север? А на север текли предметы роскоши, символы статуса и цивилизации. Византийское серебро, тонкий шелк, хорошее вино, изящные стеклянные изделия. А теперь просто на секунду представьте себе масштаб. Длина этого пути больше 2400 километров. Вы только вдумайтесь в эту цифру. Для того времени это была одна из самых грандиозных, самых амбициозных торговых сетей в мире. И чтобы пройти этот путь, от торговцев требовались просто невероятная смелость и выносливость. Но, конечно, этот великий путь был не только про товары и деньги. Это было бы слишком просто. Давайте теперь посмотрим поглубже. Что же происходило в этих кипящих жизнью городах вдоль реки? Ведь именно там и встречались, и перемешивались совершенно разные миры. Культура Киевской Руси — это такой, знаете, уникальный коктейль или даже сплав. Представьте, взяли суровые военные торговые традиции варягов-викингов, смешали их с бытом и обычаями местных славянских земледельческих общин, а сверху, как вишенка на торте, добавилось мощнейшее влияние Византии, которая принесла с собой новую веру, продвинутые законы и высокое искусство. Хотите конкретный пример такого слияния? Пожалуйста, «Русская правда». Это первый свод законов восточных славян. И вот что в нем поразительно. Его создатели умудрились очень тонко и, я бы сказал, гениально соединить местные народные обычаи со сложнейшим византийским имперским правом. Так и родилась основа для совершенно новой государственности. Но, пожалуй, поворотным моментом, таким вот ключевым событием, стало принятие новой веры — православное христианство. Оно ведь пришло оттуда же, из Византии, все тем же речным путем. И именно эта вера стала той самой силой, которая смогла идейно скрепить, объединить разрозненные племена и княжества. Ну и, конечно, она полностью переформатировала и искусство, и все общество в целом. Хорошо. Империя исчезла. Так что же она оставила после себя? Каково ее наследие? Давайте посмотрим, что от нее осталось
И почему эта история так важна до сих пор? Есть одна фраза из летописи «Мать городов русских». Так древний хронист назвал Киев, самое сердце этой речной империи. И ведь лучше и не скажешь. Эта фраза идеально передает всю мощь, весь блеск и статус Киева как одного из величайших городов средневековой Европы. И здесь стоит сделать важную ремарку. Источник, который лег в основу этого разбора, рассматривает период Киевской Руси как основополагающий для истории сразу 3 современных государств — России, Украины и Беларуси. То есть это общее наследие, которое заложило фундамент для всего региона. И в конце, как обычно, давайте оставим один вопрос, над которым можно подумать. Вот смотрите, если вся цивилизация целиком построена на связях, на этих водных артериях, то какова ее судьба, когда эти связи вдруг ослабевают или вообще рвутся? Что тогда происходит? И знаете, это вопрос ведь не только о далеком прошлом. Возможно, он актуален и сегодня.